стихотворение. Ты сегодня снова не придешь. Сами рифмы на тетрадь похожи ложатся. Это ничего, что я похож на невыносимого страдальца. Ты чужая стала вот опять. Я поэт и сумасшедший гений. Снова вывалилась на тетрадь 37 моих стихотворений. Ты была у вечности в гостях. Разве я не глаз всего народа? Это ничего, что я дурак, превративший истину в урода. И когда пройдут десятки лет, ты в моих стихах найдешь забвение. Это ничего, это потому что я поэт. Чем не повод для стихотворения? Москва. Здесь принято курить без промежутков. Здесь без стыда положено бросать. Здесь из маршрутки прыгают в маршрутку, а из кровати в новую кровать. Здесь разучились жить, улыбаться. Здесь ничего не значит чей-то страх. Здесь путают любовь со словом блядство и превращают вдохновение в прах. Тут не ревнуют, не боятся Бога. Здесь каждый третий друг у друга враг. Здесь каждая протоптана дорога. И каждый перевыкопан овраг. С глазами смотрят. Смотрят на ботинки. Там, где грешат, там молитвы чтут. Свободные колдуют вечеринки, но больше про свободу не поют. Здесь принято ночами не любить, здесь принято волос не докасаться. Ах, только б мне тебя не позабыть, ах, только б здесь самой не потеряться. От того, что тут не любят света, пьют вино из тонкого стекла до прихода нового рассвета. Потому что тут не видно глаз, милых глаз. Но как сияют платья. Хочется скорее забыть о вас, отыскав свободные объятия. Потому что здесь умеют врать. От того, что тут не ценят правду, так и тянет новую кровать. По лицу размазывает помаду. Потому что здесь не помнят слов. От того, что все слова пустое. Вы зачем-то ждете здесь любовь, и так тщетно ищете покоя. Грязным снегом по дворам мело, вдоль сугробов расстегнув манжеты. Не от того, что от вина тепло, а потому что здесь не нужно лето. Без шарфа, в пальто, в помятом свитере, обреченно вглядываясь в снег, бродит по проспектам. Вы не видели? Самый лишний в мире человек. Ни семьи, ни друга, ни товарища. Но зато какая благодать в комнате, похожей на пристанище, развалиться с чаем на кровать, не жалея дней минувших истины, не тоскуя о былой любви. Человек, но сделайте неистовым. Господи, его благослови. Кажется, порой мне все исправится. Станет человек большим до звезд. И, конечно, человек прославится. Станет сильным человек всерьез. Но опять одет в пальто и валенки. От земли не отрывая век, бродит, вышел из подъезда очень маленький, никому не нужный человек. Листья начали умирать. Разбуди меня тишиной. То, что эхо стоит в ушах. У меня на душе покой. Стрелки замерли на часах. Разбуди меня воем птиц. Тем, что стаями мчат на юг. Среди глупых, красивых лиц потерялся мой верный друг. Встала на ноги. Вам люблю. Тем, что славили мою боль. Моя молодость мне в урок подарила другую роль. От калитки до дверей мне бы сонно и дотанцевать. Разбуди меня в сентябре. Мне все
стоишь рассеянный. Но ты стоишь измученный, усталый и рассеянный. И держишься за поручни расслабленной рукой. И говоришь мне голосом, спокойным и уверенным. А у меня, наверное, ты знаешь, никакой. Кажется, я остыл. Кажется, я ослеп. Был я с тобой без сил, а без тебя окреп. Милая, не скучай, лучше себе сыщи. Вся наша жизнь трамвай, вся наша жизнь пути. Видишь, и наш маршрут словно пришел к концу. Знаешь, напрасно, друг, двигаться по кольцу. Дом твой мне стал постыл, пресный мне стал твой хлеб. Видишь ли, я остыл. Видишь ли, я ослеп. Где-то 8 утра, на рассвете, только так и не понял, зачем. Ты меня позабыла совсем, мне сказал это мальчик соседский. Сердце вырвало голосом детским, и его не излечишь ничем. Меня позабыла совсем, так написано было в парадной. Стены веяли дикой прохладой и предчувствием злых перемен. Я в квартире, измучен и нем. Мне ни жизни, ни смерти не надо. Стены веяли дикой прохладой. Ты меня позабыла совсем. Это было конец для меня и начало.
дышала. Похоже, мне снова грозит одиночество. Что хуже всего, с виду все замечательно, а мне возвращать тебя больше не хочется. А стало быть, хватит. Прощай окончательно. Похоже, теперь разошлись наши улицы. Что хуже всего, ты-то быстро оправишься, а мне теперь некуда, милая, сунуться. И все же я счастлива, что ты собираешься. Какие с тобою мы все-таки разные. Что хуже всего, мне казалось похожими, но как же ты лихо царапала фразами, пока я молчал и мне думалось. Дожили. И все же я рада. Ты не лучшее общество. Я, знаешь, и сам ушел обязательно. Но снова внутри у меня одиночество. Что хуже всего, с виду все замечательно. Я выдохнула, чтобы не было.
Тебя хоть там любят, лелеют, целуют, тебя обнимают? Ты счастлив? Ты весел? Нет-нет, не тоскую. Нет-нет, не скучаю. Я вытрясла душу, на ней кресел. Не холодно хоть? Не грустишь? Не измучен? Зима, говорят, будет нынче суровой. На всякий пожар, на экстренный случай. Я вытрясла душу у ныне слова, чтоб больше не выглядеть слабой и скучной. Но помни, родных не бросают, не губят. Чего ж молчишь ты? Скажи мне, не мучай. Тебя хоть там любят, тебя хоть там любят. Я помню, мы иду последних фраз, весь голос твой, и все мое молчание, и горечь обреченного прощания, но время словно вылечило нас. Я помню тайну отчужденных глаз, как разбегались наши континенты, безжалостность последнего момента. Но время словно вылечило нас. Я помню 40 вечностей за час, и рук твоих нелепое касание, обиду и ненужное признание. Но время словно вылечило нас. Я помню, как неистово угас огонь, что мне всегда казался вечным. Ты был безликим и бесчеловечным. Но время, знаешь, вылечило нас. Эти зимы меня одолеют, я смотрю на тебя и не смею. Прикоснулся холодной рукой, обещай, что не будешь скучать. Нам обоим запомнятся годы, наши странные, глупые свободы, научившие любить и прощать. Обещай, что в далеком краю, если станет тебе одиноко, ты прочтешь те добрые строки про бескрайнюю нежность мою. Поселится в сердце покой. Нет тебя мне на свете дороже. Обещай, что когда-нибудь все же ты, конечно, вернешься домой. Меняю тебя на тысячи новых дней, на новый покой, на новые в жизни лица. Спасибо тебе, ты сделал меня сильней. Нам пора наконец распроститься. Спасибо, что не было опоры в минуты тоски, такой беспросветной, что все не имело смысла. Спасибо, что мы не стали с тобой близки. А значит, пришла нам пора наконец распроститься. Спасибо за страх мой, за горечь, за маяту. И надо же было вот так беспросветно влюбиться. Не то обниму, не то я дрожи. И обнимай не тут. Пришла нам с тобой пора наконец распроститься. Спасибо, что лучше мне стал, то ли будет еще. Пришло, видно, время другую открыть страницу. Спасибо тебе. Ты сделал меня большой. А значит, пришла нам пора наконец распроститься. И безжалостный, обмани меня, успокой. Напиши мне письмо, пожалуйста, равнодушной своей рукой. Перечитывай, перечеркивай, и замни и придумай вновь. Помнишь, милый, какая черная нас с тобою сожгла любовь? Все тетради стать чернилами, перепутай все адреса. Как мы стали с тобой немилыми? Напиши мне, пожалуйста. Напиши, что скучал и маялся, что другой тебе не сыскать. Напиши мне письмо, пожалуйста. Дай его мне не прочитать. Я даже тебя любила, все силы, что есть мочи. Но ты ничего не можешь, и ты ничего не хочешь. Я даже бы перестала стихами слагать по строчке. Но ты
ты ничего не хочешь. О, как невеликодушно, не мы принимать все тайны. Я словно была ненужной на наших с тобой свиданиях. Сказал бы, хоть и не мучил, ох, это мужская жадность. Я все раздала на случай, слепую свою отважность. Но сколько же силы и воли в моем роковом прозрении. Я все отдала, довольна. Не будет тебе прощения. Стали дни, сто вечности в час, сто бед и одна тревога. Верни мне покой, и время мое верни. Я все опрокинула, данное мне от Бога. Не дышится мне и не спится, но отпусти. Я все отвергаю, я все потеряла дважды. Сто вечностей в час, и еще одна впереди. А все остальное не важно. Я расставлю себя по местам. Вот тебе.
сегодня мой последний вздох. Пусть он эхом стоит в ушах. Мне на душу